вечный огонь. Все меньше и меньше идут к нему ветеранов. Идут их жены, дети, внуки и правнуки. Идут, накатываясь волнами неостывающего горячего горя. Безмерная благодарность ведет нас к святым местам. И нет в мире страны, где бы к стольким могилам, известным и неизвестным, шел народ. Казалось, все заучено и пройдено, и все предельно ясно для меня, но понял лишь тогда, что значит Родина, когда стоял у вечного огня. Бесшумно стебли пламени колышутся, а в них ревет огонь минувших дней, в них крик бойца и вой снаряда слышится, и плач скорбящих русских матерей. Они стояли насмерть до последнего, герои в деле, а не на словах. Они не выбирали в жизни среднего. Они погибли. Родина жива. Казалось, все заучено и пройдено, и все предельно ясно для меня. Но понял лишь тогда, что значит Родина, когда стоял у вечного.